Поехали, приветствую вас на канале Rover City. Давайте я вам чуть расскажу про данный автомобиль. Здесь у нас стоит Land Rover Freelander 2 2008 года выпуска. Причем у автомобиля пробег, как и у мотора, больше 200 тысяч километров. И на пробеге примерно 230 случилось вот такое неприятное зрелище. Двигатель застучал. А почему он застучал, мы сейчас с вами разберемся, а поможет нам в этом Владимир, директор техцентра Rover City. К нам обратился клиент с посторонним шумом двигателя, ну, грубо говоря, стук. Кстати, первоначально стук был не сильный, автомобиль приехал сюда своим ходом, но в процессе диагностики было выявлено, что стук в верхней части двигателя. Вскрыли клапанную крышку и увидели, что один клапан завис в открытом состоянии и, соответственно, не работает должным образом. С клиентом было согласовано снятие головки блока цилиндров для дальнейшей диагностики и выявления причин появления этой неисправности. По результатам выявилось, что клапан действительно завис в открытом состоянии, по нему шлепало поршнем, куски отлетали металлические от самого поршня, попадали в другие цилиндры. В остальных цилиндрах тоже были выявлены повреждения. Клапан зависает по каким причинам? Ну, чаще всего из-за того, что используется некачественное масло, образуется нагар на самой ножке клапана, и он, то есть, грубо говоря, утолщается и клинит направляющие втулки. Из-за этого. Также очень распространена причина, по которой зависает клапан в открытом состоянии. Как и в этом случае это произошло. То, что радиаторы двигателя, охлаждение двигателя забиты, очень сильно забиты. Я больше чем уверен, что клиенту на этом автомобиле неоднократно уже предлагали помыть эти радиаторы, скорее всего он отказывался, потому что довести до такого состояния их, ну, это еще умудриться надо. Ну или если обслуживаться в некачественных, непрофессиональных сервисах, соответственно, там приезжаешь на замену масла, тебе масло поменяли и все, и до свидания. Поэтому банальная работа по мойке радиаторов, которая стоит там несколько тысяч рублей, привела к затратам, которая будет исчисляться теперь сотнями тысяч рублей. Интересный вопрос возникает в голове, почему же это случается? Вот, предположим, я езжу на ТО вовремя, обслуживаю автомобиль, и у меня вот попадается клин. То есть я доброкачественный владелец Land Rover, который ездит постоянно по ТО, но все же мне не удалось избежать этой проблемы. С чем это может быть связано? Может быть, я масло заливал плохое, может быть, я просто обслуживал и делал то, что сказано регламентом по ТО, а мне это не делали в каком-то стороннем сервисе. Может быть такое? Да, возможно, всякая ситуация. Я думаю, что здесь, в данном случае, также сыграло некачественное обслуживание автомобиля, а скорее всего, не своевременное обслуживание. Возможно, заливка некачественного моторного масла в сам двигатель, потому что, судя по внутренним деталям головки блока цилиндров, нагар присутствует, причем нагар довольно-таки сильный, хотя пробег у автомобиля не такой уж большой. Короче, смысл следующий. Сам клапан ходит в направляющий, во втулке. Ну да. Соответственно, когда на него давит кулачок, он продавливает его, клапан открывается, то есть там это на самом деле всего-навсего выпускной клапан определить. Подожди, а это впускной или выпускной? Впускной, выпускной, впускной, выпускной, вот выпуск. Впускной, вот выпуск. Это впускной. Впускной клапан, окей. Так, а что зависает клапана? Вот нажимаешь, да, продавило его, и он в открытом состоянии остался. Потому что разбитая направляшка его. Но если направляшка разбита, он будет болтаться там. Пружина отвечает за... Но если пружина целая, не лопнула, ничего. Нет, это в направляшке закис. Консилиум. В направляшке он закис, ну, застрял, да? Стрелял, да. А почему он клинит в направляшке? Стволом его ударил. Ну понятно, что он... Нет, это ежику понятно, что он... Это ежику понятно, что на него надавило кулачком, и, соответственно, он продавился и назад не закрылся, да? А почему вот он не закрылся? Здесь мы знаем точно, что пружина целая, соответственно, застрял в направляшке. А почему он в направляшке застрял? Скорее всего, перегрев. Скорее всего, перегрев, вот, видишь? Так что... А почему он перегрел?
Причины перегрева какие, как ты думаешь? Да забитый радиатор, что угодно может. Ну вот видишь, да. А может быть, А причина почему они перегрева? забиты? Почему забилось? Грязь. Это твоя любимая тема, да, грязь? Не, масло, блядь, замена его нахуй. А я думаю, что всему причина то, что он обслуживался где-то в гаражах. Соответственно, ему там просто не делали нужную диагностику и работу. Скорее всего, бабаи что угодно могут делать. Действительно, радиаторы на этом автомобиле очень сильно забиты грязью. Можно сказать, прям на большую И часть сработка процентов. термостата. Термостат направо. Соответственно, даже в это холодное время года произошел перегрев двигателя, вследствие чего втулка направляющая расширилась и клапан банально завис в открытом состоянии. По нему шлепнуло поршнем, его деформировало, соответственно, куски поршня полетели во выпуск, так как присутствует эффект перекрытия клапанов, а эти частицы засосало обратно в другие цилиндры и побило их там. В итоге, сэкономив всего лишь навсего несколько тысяч рублей на такой банальной операции, как мойка радиаторов, клиент попадет теперь на крупную сумму, и ремонт этот будет стоить не 1,1 тысяч рублей, так как цилиндропоршневая группа Ну, разбита вся уже, да? разбита, да, головка разбита, соответственно, это большой капитальный ремонт двигателя. Такой вопрос. Целесообразно менять двигатель целиком или все-таки ремонтировать его лучше? Я бы так сказал, если хочешь сделать качественно и надолго, то тогда да, это капитальный ремонт двигателя. Если ты готов рискнуть и хочешь попробовать сэкономить денег, можно купить двигатель целиком контрактный, поставить. Но нужно понимать и давать отчет своим действиям в том, что никто не даст полноценной гарантии на такой двигатель, потому что никто не знает, в каком он действительно состоянии. Давайте посмотрим масштаб проблемы. Вот это у нас головка блока с мотора 2.2 дизель с автомобиля Land Rover Freelander 2. Смотрите, какая трагедия здесь. Снизу головы, где находятся клапана. Вот, кстати, у нас этот клапан, который загнуло. Вы можете здесь его наблюдать, как он кривой. Вот вся трагедия у нас здесь в чем. Смотрите, как раздолбала головку блока. Суть в чем? Владельцу надо было просто банально помыть радиаторы, но теперь это все вылилось в большую проблему по переборке двигателя. Я думаю, надо задуматься над этим и проверять свой автомобиль как можно чаще. А наш ролик подошел к концу. Сегодня мы разобрали проблему автомобиля Land Rover Freelander 2. Что же случилось с двигателем 2.2 дизель? Я думаю, все мы доходчиво объяснили и рассказали, как избежать эти неприятности. Ну, а я с вами прощаюсь. Удачи на дорогах, поменьше ломайтесь. Всего доброго, пока.